свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Поднимемся на свои ноги, будем благодарить Господа за то, что Бог с нами. Каждый день нашей жизни Бог с нами. Вы знаете, это крайнее служение уходящего года, и я думаю, что каждому из нас есть за что поблагодарить Господа. Есть за что сказать Иисусу спасибо. Может быть, этот год был не самым легким в нашей жизни, может быть, он был не самым веселым, но я знаю, что все равно нам есть за что благодарить. Я знаю, что Бог остается быть верным, несмотря ни на что. Несмотря на те ситуации, которые мы проходим, несмотря на те обстоятельства, которые иногда давят, несмотря на те трудности, которые иногда мы переживаем в своей жизни. Это может быть эмоциональные, это может быть физические, это может быть проблемы в здоровье, это могут быть проблемы в отношениях, но Бог есть во всем, несмотря ни на что. Бог, Он наш Творец, Он остается быть верным, Он остается быть любящим Отцом, Он остается быть тем, кто заботится о нас и пробуждает нас каждое утро. Поэтому вспомни сейчас тот путь, которым Бог вел тебя в этом году. Вспомни за то, что ты можешь сказать Ему спасибо. Просто закрой свои глаза и начни благодарить. Начни не жаловаться, начни не сожалеть о каких-то недостигнутых победах, но начни благодарить за те маленькие шаги, которые ты смог преодолеть, за те маленькие победы, которые ты смог вкусить, за то счастье, которое подарил тебе Бог, за людей, которые рядом, за верных друзей, за церковь, в которой ты есть. Начни благодарить Бога за то, что Он совершил для тебя, и ты увидишь, насколько больше побед, нежели поражений. Господь, спасибо Тебе. Отец, мы благодарны Тебе за то, что Ты любящий Бог, за то, что Ты Бог верный, за то, что Ты Бог живой, за то, что Ты Альфа и Омега, начало и конец, за то, что Ты был, есть и вновь грядешь. Господь, спасибо Тебе. Отец, мы благодарим Тебя за то, что в Тебе есть надежда, за то, что в Тебе есть сила наша, за то, что Ты есть радость наша, за то, что в Тебе есть оправдание, в Тебе есть крепость. Господь, мы благодарим Тебя за то, что когда наши руки опускаются, мы приходим к Тебе, и Ты поднимаешь наши руки. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что когда мы падаем в бессилии на коленях пред Тобой, Ты поднимаешь наш дух, Ты укрепляешь нас изнутри, и Ты поднимаешь нас, Ты укрепляешь ослабевшие колени. Господь, мы благодарим Тебя за то, что когда сердце наше, оно смущается от какого-то страха или сжимается от боли, Ты приходишь и Ты заполняешь наше сердце любовью, Ты наполняешь нас верой, Ты обновляешь в нас силу, Ты пробуждаешь в нас, Господь, этот дух победы и торжества. Мы благодарим Тебя за это. Спасибо Тебе, Господь, за то, что, оглядываясь назад, нам есть за что благодарить Тебя, нам есть за что Тебе сказать спасибо. Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты пробуждал нас каждое утро, за то, что Ты сказал однажды солнцу вставать, и оно встает каждый день, Господь. Оно не опаздывает ни на минуту, оно не забывает о том повелении, которое Ты даровал ему. Боже, и мы благодарим Тебя за каждый новый день, за каждую новую радость, за каждую маленькую победу, которую мы смогли вкусить в этом году. Боже, спасибо Тебе. Боже, мы благодарим Тебя за наших детей, за то, что они живы и здоровы, и они здесь с нами пред Тобой. Боже, мы благодарим Тебя за наших близких и родных. Мы благодарим Тебя за верных друзей. Мы благодарим Тебя, Господь, за церковь, которую Ты поставил здесь на земле Монреаля. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты позволяешь нам приходить сюда, прославлять Тебя и благодарить Тебя. Боже, мы благодарим Тебя за то, что в этом году Ты давал ведение, Ты направлял, Ты не забывал о нас, Господь, но Ты помнил о нас, и Ты подкреплял нас в этих битвах. Боже, мы благодарим Тебя. Отец, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя за то, что Ты прилагаешь к церкви, Господь, людей. Боже, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя за то, что Ты ведешь и направляешь. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что когда нам становится трудно, Ты, Господь, берешь нас за руку, и Ты ведешь нас в этой битве. Боже, спасибо Тебе.
Отец, мы благодарим Тебя. Господи, спасибо Тебе за то, что никогда мы не остаемся одни. Мы никогда не остаемся один на один с этой проблемой. Но Ты всегда, Господь, везде. Где бы мы ни были, что бы мы ни были, Ты всегда с нами. Боже, спасибо Тебе за то, что когда мы приходим на работу, Ты там. Когда мы приходим домой, Ты там. Боже, спасибо Тебе за то, что Ты в каждой сфере нашей жизни. Боже, может быть, нам иногда кажется, что какое-то затишье или штиль, но и Ты там, Господь. Боже, мы благодарим Тебя. Отец, мы прославляем Тебя. Мы воздаем Тебе славу и честь. Господи, спасибо Тебе. Отец, и мы хотим пригласить Тебя в будущий год. Мы просим Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа, веди и направляй нас в 2020 году. Господь, мы нуждаемся в Тебе каждый день нашей жизни. Мы не хотим, Господь, проживать наши дни без Тебя. Боже, но мы хотим в Новый год вступить вместе с Тобою, с благодарным сердцем за пройденный год. Господь, Ты сказал: за все благодари, и мы за все благодарим Тебя, Господь. Мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, даруй нам милости, оказаться верными Тебе до конца и все преодолевши устоять. Боже, мы просим Тебя, чтобы Ты вел и направлял нас на этом пути. Господь, мы просим Тебя, чтобы Ты высвободил ангелов Твоих, чтобы они охраняли нас на всех путях наших во имя Иисуса Христа. Мы просим Тебя, Господь, чтобы будущий год, Он принес больше побед, Он принес больше радости, Он принес больше торжества в нашу церковь, в наши семьи, в наше здоровье, в нашей жизни, на наши работы, в наше служение во имя Иисуса Христа, чтобы мы поднимали, Господь, пред Тобою снопы радости во имя Иисуса Христа. Господь, мы просим Тебя, чтобы те добрые семена, которые были посеяны до, чтобы мы начали собирать этот урожай, Господь, и благодарить Тебя, Господи, во имя Иисуса Христа. Боже, мы приглашаем Тебя в наш будущий год и просим Тебя, веди нас туда, Господь, Духом Твоим, радостью, победой, торжеством во имя Иисуса Христа. Господь, мы приглашаем Тебя, и мы признаемся, что мы нуждаемся в Тебе, Господь. Мы призываем Твою драгоценную святую кровь на нашу жизнь, и мы доверяем ее Тебе. И мы просим Тебя, Господь, веди и направляй. Вот они мы, Господь. Без Тебя мы просто сосуды. Мы просто сосуды, Господь, но когда Ты наполняешь нас Твоим вином, мы становимся пригодными Тебе и нужными. И мы просим Тебя, наполняй нас, Господь, Твоим новым маслом, Твоим новым вином, чтобы мы были пригодными Тебе в будущем году, чтобы мы, Господь, могли послужить, чтобы могли изливаться, Господь, этим новым во имя Иисуса Христа. Кура бастейра лара барашия, кура магадрейра лара барашия, кура магадрейра лара барашия, кура магадрейра лара барашия, кура бастейра санта лара барашия. Господь, мы благодарны Тебе за каждое служение в нашей церкви. Господь, спасибо Тебе за то, что Ты учил нас, за то, что Ты укреплял нас, за то, что Ты взращивал нас и Ты готовил нас к новому. И мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, помоги нам открыть наши сердца. Открыть, Господь, наши сердца для принятия нового во имя Иисуса Христа. Господь, потому что каждый раз Ты готовишь нас к чему-то новому. И мы просим Тебя, помоги нам быть готовыми для того, чтобы принимать новое, для того, чтобы двигаться дальше. Может быть, Господь, Ты будешь делать то, что мы никогда раньше не делали. И мы просим Тебя, помоги нам быть готовыми, Господь, во имя Иисуса Христа. Кура магадрейра лара барашия, кура магадрейра лара барашия, кура бастейра санта лара барашия. Кура магадрейра лара барашия, кура магадрейра лара барашия. Я не знаю, но открывай свое сердце и молись. Будь готовым принимать новое, потому что Бог, Он творит все новое. Открывай свое сердце для Господа, принимай от Него новые пути, новые дороги, новые идеи, новые двери. Кура бастейра лара барашия, кура магадрейра лара барашия, кура бастейра санта лара барашия. Господь, Ты творишь все новое. И мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, помоги нам сердцем, духом, душою, разумом принимать от Тебя новое из духа в дух, Господь, во имя Иисуса Христа. Кура магадрейра лара барашия, ора магадрейра лара барашия, ора балара барашия.
Кура магадрира лара барашия, кура бастера санта лара барашия, ора бастера лара барашия, кура магадрира лара барашия, кура магадрира лара барашия, ора магадрира лара барашия, кура балара барашия. Господь, очень часто мы не готовы принять новое, потому что нас держит старый опыт, старые ошибки, какие-то негативные страхи. Господи, но мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, помоги шагать туда вместе с Тобою, в будущее. Господь, смотреть туда с надеждой и радостью во имя Иисуса Христа. Не смущаться, не бояться, но идти туда вместе с Тобой, Господь, во имя Иисуса Христа. Кура магадрира лара баршия. Кура балара баршия. Господь, когда еврейский народ, он стоял перед морем, для них это было новое. Они не знали, что море способно открыться. Они не знали, каким путем Ты поведешь. Но Ты открыл, Боже, это море. Ты показал им новый путь. Никто никогда до этого не ходил этим путем. Но Ты, Господь, открыл новый путь. Боже, мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, когда мы будем стоять перед морем, помоги, Господь, не смущаться, не думать, как, но говорит Господь: да, Боже, я здесь, и я знаю, что Ты найдешь путь, как провести меня. И я прошу Тебя во имя Иисуса Христа, чтобы наше сердце, оно было готово принимать от Тебя новые решения, новые пути, новые дороги во имя Иисуса Христа. Кура магадрира лара баршия, ора магадрира лара баршия. Ора магадрира лара баршия, кура магадрира лара баршия, кура бастера санта лара баршия, кура магадрира лара баршия. Господь, мы просим Тебя, помажь наши глаза Твоей мазью, чтобы они смотрели на Тебя, Господь, не в этот мир, не на пути и дороги других людей, не на примеры, Господь, других людей, но чтобы мы смотрели на Тебя во имя Иисуса Христа, чтобы мы ожидали ответов от Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Потому что когда Ты творил, Господь, Ты творил новое, не похожее на других. Истории, Господь, они не повторяются, но Ты пишешь новую историю. И мы просим во имя Иисуса Христа, помоги нам смотреть на Тебя, ожидать не от людей, но ожидать от Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Действовать тогда, когда мы получаем ответы от Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Кура бастера лара баршия, кура магадрира лара баршия, ора бастера санта лара баршия. Кура магадрира лара баршия, кура магадрира лара баршия, ора магадрира лара баршия, кура магадрира лара баршия. Господь, мы просим Тебя, чтобы в нас возрастал дух торжества, дух желания вкушать, Господь, вкушать плоды от благословений, вкушать плоды радости во имя Иисуса Христа. Кура магадрира лара баршия, ора магадрира лара баршия. И те, кто сеяли со слезами, помоги вкушать с радостью во имя Иисуса Христа. Пусть придет это время, Господь, вкушение плодов радости во имя Иисуса Христа. Кура бастера лара баршия, кура магадрира лара баршия, ора магадрира лара баршия, кура магадрира лара баршия. Господь, мы за все благодарим Тебя. Мы прославляем Тебя, Господь. Боже, мы благодарны Тебе. Отец, спасибо Тебе. Господи, мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, помоги нам принимать правильные решения, принимать волю Твою, Господь. Не свою, но искать воли Твоей, Господь, воли благой, воли угодной и совершенной. Нам очень часто кажется, что мы знаем, как надо. Господь, но мы просим Тебя, помоги нам смиряться перед волей Твоей. Господь, иногда от нас требуется просто смирение, просто закрыть свой рот и смириться пред Тобой, и вкусить, Господь, насколько Твоя воля, она благоугодна и совершенна. Господь, помоги нам разумом не бежать впереди Тебя, не додумывать как, но принимать от Тебя, Господи, во имя Иисуса Христа. Боже, мы просим, чтобы сердце наше, оно было наполнено смирением пред Тобою, Боже, во имя Иисуса Христа. Не гордостью, не опытом идти вперед, но шагами смирения пред Тобою, Господи, во имя Иисуса Христа. Кура магадрира лара баршия, кура магадрира лара баршия, кура магадрира лара баршия, ора бастера лара баршия, кура магадрира лара баршия.
Боже, я также прошу Тебя, чтобы мы были наполнены Духом единства, чтобы церковь наша, Господь, она была наполнена Духом, Господь, Твоим, Твоей любовью и единством во имя Иисуса Христа. Я прошу Тебя, Господь, чтобы никто не раздирал церковь изнутри, но чтобы мы, Господь, как одно тело, как одна церковь, прославляли Тебя, Господь, и двигались в одном духе во имя Иисуса Христа, чтобы по любви между нами узнавали нас во имя Иисуса Христа, чтобы дела наши, Господь, они делались любовью во имя Иисуса, не желанием доказать свою правду, не настоять на своем, не показать свое «я», но любовью служить, Господи, во имя Иисуса Христа, чтобы мы почитали один другого выше себя, Господь, чтобы почитали Христа друг в друге во имя Иисуса Христа. Господь, это не наша церковь, мы Твоя церковь. И мы просим Тебя, Господь, помоги нам предстать перед Тобою, такой, какой Ты хочешь видеть нас, Господи. Боже, когда невеста, она готовит себя, она не выходит просто проснувшись, открыть глаза в пижаме, представ перед женихом, нет. Господь, она готовит заранее, она готовит свой наряд до деталей, она продумывает все. Господь, мы просим Тебя, помоги нам, как невеста, также трепетно, Господь, готовить свое сердце, готовить себя для Тебя, заботиться, Господь, обо всем, заботиться о своем духе, следить за своими мыслями, ставить ограду устам своим, заботиться о том, Господь, о чем помышляем мы. Мы просим Тебя, чтобы помышления сердца нашего, они были благоугодны пред Тобою, чтобы мы помышляли о том, что чисто и достославно, о том, что добродетель и похвала, чтобы мы не надевали маску, и мы не были лицемерами пред Тобой. Господь, но мы просим Тебя, чтобы даже внутри сердца наше, оно искало Тебя и было чистым пред Тобой. Господь, я прошу Тебя, чтобы Дух наш, он искал лица Твоего. Он искал, как угодить Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Я прошу Тебя, чтобы прежде всего мы заботились не об убранстве внешнем, но о нашем духе, Господь, о наших мыслях. Во имя Иисуса Христа. Я прошу Тебя, Господь, помоги нам готовить себя изнутри. Когда мы находимся один на один пред Тобой, Господь, готовить сердце свое, готовить мысли свои, чтобы Дух нас, Господь, Он возрастал и укреплялся в Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Я прошу Тебя, укрепляй нас в Тебе, Господи, чтобы корни наши не углублялись в Слово Твое, во имя Иисуса Христа, чтобы мы питались от Твоего источника, не от источника прошлых обид, не от источника прошлых страхов, забот, но от Твоего источника, Господь, во имя Иисуса Христа. Наполняй нас Духом Твоим, Господь, чтобы из нашего источника текли сладкие воды, во имя Иисуса Христа. Господь, мы за все воздаем Тебе славу. Господь, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя, Иисус, мы прославляем Тебя, и мы нуждаемся в Тебе, Господь, больше всего. В нашей жизни мы нуждаемся в Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Иисус. Наполняй сейчас нас. Мы так благодарны Тебе. Мы так благодарны Тебе, что мы не сироты, что Ты нас утешаешь. И Ты уже не можешь быть ближе. Ты живешь в нас. Спасибо Тебе. Я хвалу Тебе пою, Господь, я Тебе пою, Господь, ибо Ты велик, да будь превознесен. Я хвалу Тебе пою, Господь, я Тебе пою, Господь, ибо Ты велик, да будь превознесен.
Тебе пою, о Господь, я Тебе пою, о Господь, ибо Ты велик, да пусть превознесен. Я хвалу Тебе пою, о Господь, я Тебе пою, о Господь, ибо Ты велик, да будь превознесен. Поклоняемся Тебе, Отец. Поклоняемся Тебе, Отец. Будь превознесен в нашей жизни, Папочка. Ты великий Бог, Ты превознесен. Я хвалу Тебе пою, Господь, я Тебе пою, о Господь, ибо Ты велик, да будь превознесен. Я хвалу Тебе пою, Господь, я Тебе пою, Господь, ибо Ты велик, да будь превознесен. Превозносим Тебя, мы превозносим Тебя, мы превозносим Тебя, мы поклоняемся Тебе, мы поклоняемся Тебе, наш Бог. Вся хвала Тебе, вся слава Тебе, все величие Тебе, вся благодарность наших сердец Тебе. О, Ты один достоин, Отец. Ты один достоин, Отец. Ты один достоин, Отец. О, Ты один достоин, Отец. Просто хвали Его сейчас своего духа. Поклоняйся сейчас Ему. Сделай просто это усилие сейчас. О, хвала Тебе, хвала Тебе, хвала Тебе. О, Иисус, Иисус, Иисус. Благодарим Тебя, Господь, прославляем Твое имя. Nous te remercions, Seigneur, nous honorons ton nom. Мы поем хвалу имени Твоему, Господь Иисус. Nous chantons la gloire à ton nom, Seigneur Jésus. Имени Твоему, Господь Боже, мы поем хвалу. Nous chantons la gloire à ton nom, Seigneur. Спасибо Тебе, Господь Иисус. Merci, Seigneur Jésus-Christ.
Alléluia. Alléluia. For your name is great and worthy to be Alléluia. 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 Gospod, mi vas dajem Тебе славу. Seigneur, nous te rendons la Господь, ми gloire. вас даем Тебе всю славу и честь. Seigneur, nous te rendons la gloire et l'honneur. Alléluia. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Amen. Amen. На самом деле мы поем хвалу именно Его имени. En réalité, nous chantons la gloire à son nom. Все, что делается, Tout ce qui se fait, все, что мы делаем, tout ce que nous accomplissons. послушайте, вся слава должна быть только Богу. Écoute-moi, toute la gloire ne doit être rendue qu'à И Dieu. все, что происходит в вашей жизни, Et tout ce qui se passe dans vos vies, в моей жизни, dans ma vie, во всем, en tout, мы должны понимать одно. nous devons comprendre une chose. Вся слава Богу. Toute la gloire doit être Не rendue à потому, что Dieu. Он страдает от отсутствия какой славы. Ce n'est pas parce qu'il souffre du manque de la gloire. Там есть старцы, которые днем и ночью только... то есть у него нет дефицита в этом. Il y a des vieillards qui l'adorent, il n'y a pas de déficit pour la gloire. Но это для нашей безопасности. C'est pour notre sécurité. Потому что вся слава всегда должна быть Богу. Parce que toute la gloire doit être rendue à Dieu. Как только человек присваивает себе хоть малейшую часть Et славы, quand une personne s'accapare d'une petite gloire, когда человек думает, что он уже и так, как бы он как-то так сделал для того, чтобы... si la personne pense que j'ai fait ceci pour avoir cela, Послушайте, écoute-moi, жизнь, она как пар. la vie est comme une vapeur. Знаете, жизнь – это как дуновение, Библия говорит об этом. C'est comme un souffle d'air. Вся слава Toute la gloire – это Богу. n'appartient qu'à Dieu. Аминь. Аминь. Мы должны понимать это, дорогая Nous devons церковь. comprendre cela, chère Église. Если ты понимаешь это, Si tu comprends cela, если мы с тобой мы понимаем это, si toi et moi nous comprenons cela, то тогда наша христианская жизнь, она будет сбалансирована. dans ce cas, notre vie chrétienne sera balancée. Она будет сбалансирована, и она Elle sera пройдет правильным balancée. путем. Elle va passer par le bon chemin. Аминь. Аминь. Пусть Бог благословит каждого из нас. Que le Seigneur bénisse chacun d'entre nous. Присаживайтесь. Прославление большое спасибо. Пусть Бог вас благословит. Que le Дайте Seigneur Богу bénisse. славу за них, пожалуйста. Acclamons Слава le Богу. Seigneur pour Слава Богу. gloire à Dieu. Рад видеть каждого из вас на этом месте. Je suis content de voir chacun d'entre vous dans cet endroit. И я хочу сказать каждому из нас с наступающим. Je vais dire à chacun d'entre vous, bonne année. Аминь. Amen. С наступающим 2020 год. Je dis bonne année, nouvelle année 2020. Аминь. Amen. Аминь. Amen. А кто из нас знает, что Новый год нового ничего не приносит? Et qui sait que la nouvelle année n'apporte rien de nouveau? Может быть, я удивляю вас. Я думаю, что я вас ничем не удивляю. Peut-être Новый je год, vous он étonne. вообще сам ничего не приносит нового. La nouvelle année en elle-même n'apporte rien de nouveau. Просто мы с вами, как люди, мы привыкли жить какими-то отрезками. Parce que nous sommes habitués à vivre quelques étapes de vie, Периодами. quelques périodes. Есть зима, есть лето, есть осень. То есть мы как-то периодами, вот уже как-то так
prévu que j'agite. Il y a l'hiver, il y a l'automne, il y a l'été. Nous sommes habitués à vivre des périodes, amis. И когда наступает конец года, ну, по календарю, Quand arrive la fin de l'année selon le calendrier, и обычно каждому из нас хочется какие-то решения принимать. Мы делаем какие-то переоценку ценностей, какие-то мы, тем больше тут в этой стране нам и государство напоминает, что надо будет скоро там, как называется эти, отчеты делать. То есть мы понимаем, что какие-то нужно какие-то отчеты делать. et quand arrive la fin de l'année, nous comprenons qu'il faut faire des calculs parce que dans le pays où nous habitons, nous allons nous préparer à donner nos taxes, nos impôts. И вместе с этим, Ensemble avec cela, как люди, мы тоже начинаем какие-то делать какой-то, как сказать, ну, как сказать, выводы, да, из того, как год прошел, что получилось, что не получилось и так далее. comme humains, nous commençons à faire des conclusions, comment s'est déroulé l'année passée. И мы принимаем какие-то решения. Et nous prenons certaines décisions. Ну, одно из решений обычно люди начинают все, после Нового года я пойду в джим. Et une des décisions que Не les знаю gens prennent, почему так, но очень часто все, ну, после Нового года в джим пойду. Я не знаю почему, как это сейчас джим, вот. je ne sais pas pourquoi, mais souvent les gens disent toujours après la nouvelle année, la fête, je vais aller m'inscrire au gym. Я не говорю о том, что нужно было меньше кушать во время Нового года. Я так не говорю, просто... Je ne dis pas qu'il fallait moins manger pendant les festivités de Nouvel An. Какая-то связь есть там, какая-то, Il y a наверное. certainement une liaison entre les deux. Вот. И, конечно, это шутка, но мы понимаем, что решения, которые мы принимаем для Нового года, Nous comprenons que les décisions que nous prenons pour la nouvelle année, они сами вот собой, они не притворяются в действие, потому что Новый год стал. en elles-mêmes, elles ne s'activent pas parce que la nouvelle année est arrivée. На самом деле, что происходит или же что должно происходить? En réalité, qu'est-ce qui se passe ou bien qu'est-ce qui doit se passer? Мы рассуждаем, Nous essayons de réfléchir и мы принимаем какие-то решения, et nous prenons certaines décisions. и мы для себя определяем все. Со следующего года я теперь буду таким образом поступать. Et nous définissons pour nous-mêmes que moi, à partir de l'année prochaine, je vais agir de la sorte. И если после Нового года календарно, Si après la nouvelle année, conforme au calendrier, я ничего не буду менять в своем характере, que je ne change rien par rapport à mon caractère, в своих привычках, dans mes habitudes, в том, как, я не знаю, то есть каким-то образом, ну, привычный образ жизни, et mes habitudes, de comment je vis, то поверьте, этот год пройдет точно так же. et croyez-moi que l'année va passer également sans changement de la même façon. Почему? Pourquoi? Ну, потому что тот факт, что из 19 цифр поменяли, стали 20, оно ничего не меняет. Le fait que l'année de 2019 est passée à 2020, en elle-même, ça ne change absolument Это rien. мы C'est nous. меняемся. C'est nous qui changeons. Мы принимаем решение. Это как точка отсчета C'est выходит. nous qui prenons des décisions. C'est comme un point par lequel nous allons commencer à définir qu'est-ce qui a été fait, qu'est-ce qui n'a pas été fait. Поэтому мое пожелание каждому из нас, Voilà pourquoi mes vœux pour chacun d'entre nous, чтобы те решения, которые вы примете, et que les résolutions ou bien les décisions que vous prendrez, исходя из того, как вы прожили прошлый год, или мы прожили прошлый год, se passant comment nous avons vécu l'année 2019, чтобы эти решения, они были сопровождены конкретными действиями или поступками. et que ces résolutions, ces décisions soient accompagnées de certaines actions. И с Божьей помощью Avec l'aide de Dieu, мы увидим тогда изменения. nous allons voir des changements. Аминь. Amen. Поэтому пусть Бог вас благословляет в принятии каких-то решений. Et que le Seigneur vous bénisse dans vos résolutions et dans vos nouvelles décisions. И как пастор церкви, также я благословляю каждого из вас. Comme le pasteur de l'église, je bénis chacun d'entre vous. Пусть рука Божья будет над каждым из вас. Et que la main du Seigneur soit sur chacun d'entre vous, Над нашими домами, sur nos maisons, над нашими детьми, sur nos enfants, над нашими судьбами. sur nos vies. И пусть ангелы Божьи постоянно крутятся или же ополчаются, или же вращаются вокруг каждого из нас. Et que les anges de Dieu tournent autour de chacun d'entre nous.
Pus ani nischodят к небу с нашими нуждами и восходят с небес с ответами для нас. Et qu'ils partent vers le ciel avec nos besoins et qu'ils redescendent du ciel avec nos réponses. Пусть наши лестницы, они не будут в горизонтальном положении, пусть наши лестницы, они будут вертикально. Et que nos échelles ne soient pas sur la position horizontale, mais que ce soit sur la position verticale. Лестницы вертикально, это означает, когда я смотрю на Бога, это молитва, что молитва не были к Богу, они горизонтально, это просто как я уповаю на себя. Et les échelles verticales veut dire que mes prières sont vers le Seigneur et je fais confiance au Seigneur. Quand c'est horizontal, je fais confiance à moi-même. С Богом Avec Dieu, у нас все получится. nous pouvons tout accomplir. С Богом Avec Dieu, у тебя все получится. tu pourras tout accomplir. С Богом Avec Dieu, у нас как церковь все получится. comme Église, tout va s'accomplir pour nous. Аминь. Amen. Поэтому поздравляю вас, дорогие. Voilà pourquoi je vous souhaite mes meilleurs vœux. И пусть благодать Господа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа будет с нами всегда. Et que la grâce, que la bénédiction du Seigneur soit avec chacun d'entre nous. Аминь. Amen. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Поверь мне, даже если не улыбаешься, ты меня не пугаешь. Mais écoute, même si tu ne ris pas, tu ne me fais pas peur. Привык. Je suis habitué. Аминь. Amen. Итак, буду делиться словом со всеми нами. Alors, je vais partager la parole de Dieu avec chacun d'entre nous. Название такое Le у меня. titre, Я, конечно, хочу, но не настолько же. je veux bien sûr, mais pas autant. Я, конечно, хочу, но не настолько же. Je veux bien sûr, mais pas autant. И в этой теме сегодня я буду говорить о двух богатых. Dans le thème d'aujourd'hui, je vais parler de deux riches. И, конечно, я понимаю, что это конец года. Et bien sûr que je comprends que c'est la fin de l'année. Поэтому и это слово у меня есть. Voilà pourquoi j'ai eu cette parole. Конечно, хочу, Bien sûr, je veux, но не настолько же, в конце mais pas концов. autant. Я буду говорить о двух богатых, Je vais parler de deux riches о которых описано в Библии. qui sont décrits dans la Bible. Первый богатый Le premier riche, – это богатый юноша. ça sera le jeune homme riche. И второй богатый Et le deuxième, – это Захей. ça sera Zachée. Два богатых. Deux riches. Очень интересно. Très intéressant. Один из них, то есть юноша, ради имени отказался фактически, или же отошел с печалью от Царства Божьего, а второй богатый, Захей, ради Царства Божьего отказался от имени. Et parmi ces deux riches, le premier, le jeune homme qui était riche, il a refusé le royaume de Dieu parce qu'il avait les biens. Et le deuxième Zachée, pour le royaume de Dieu, il a accepté de refuser ses biens. Другой ради богатства отказался от Царства Божьего или ушел с печалью, а второй, Захей, ради Царства Божьего сказал: нет, мне зачем это нужно? Он сказал: я оставляю, я иду за тобой. Le jeune homme, par rapport à ses richesses, a refusé le royaume de Dieu. Et le deuxième qui est Zachée, par rapport au royaume de Dieu, a refusé sa richesse. Поэтому давайте с вами откроем Евангелие от Марка, 10 главу. Nous allons ouvrir avec vous l'évangile de Marc, le chapitre 10. И прочтем Nous allons lire с 17 стиха. à partir du verset 17. Читаю. Je lis. Когда выходил он, то есть Иисус Христос, в путь, подбежал некто, пал пред ним на колени и спросил его: «Учитель благий, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?» Иисус сказал ему: что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Знаешь заповеди: не прелюбодействуй, не убивай, не кради, не лжесвидетельствуй, не обижай, почитай отца твоего и мать. Он же сказал ему в ответ: «Учитель, все это сохранил я от юности моей». Иисус взглянул на него, полюбил его и сказал ему: «Одного тебе не достает. Пойди, все, что имеешь, продай и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах. И приходи, последуй за мной, взяв крест». Он же, смутившись от этого слова, отошел с печалью, потому что у него было большое имение. Аминь. Comme Jésus se mettait en chemin, un homme accourut et se jetant à genoux devant lui,
Bon maître, lui demanda-t-il, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Jésus lui dit, pourquoi m'appelles-tu bon? Il n'y a de bon que Dieu seul. Tu connais les commandements. Tu ne commettras point d'adultère. Tu ne tueras point. Tu ne dévoreras point. Et tu ne diras point de faux témoignages. Tu ne feras tort à personne. Honore ton père et ta mère. Il lui répondit, Maître, j'ai observé toutes ces choses dès ma jeunesse. Jésus l'ayant regardé, l'aima et lui dit, il te manque une chose. Va, vends tout ce que tu as, donne-le aux pauvres, et tu auras un trésor dans le ciel. Puis viens et suis-moi. Mais, affligé de cette parole, cet homme s'en alla tout triste, car il avait des grands biens. Amen. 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 Moi, amen. Je la Bible. Est-ce que je peux Moi, entendre amen? j'accepte amen. Puis-je entendre un amen? Amen. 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 Je répète amen. Bože moj, vi vsi kako zimaš daže na ulici i to ciplo. L'hiver même Je dehors, zamrzli što ja ni pojmu. il fait chaud, c'est quoi? C'est l'hiver ou quoi? Je comprends pas. Jeśli tak ty byś napriażona primaš slova, ty ničego ne primiš. Et si tu recevras la parole de Dieu de cette façon cripsée, tu ne recevras absolument rien. Расслабься, все Détends-toi, хорошо. Иисус на détends-toi. троне. Jésus est sur le Все trône. хорошо. Tout va bien. Иисус на троне. Jésus Все est sur le trône. хорошо. Tout va bien. Все будет гораздо. Tout va bien. Все будет хорошо. Не беспокойтесь. Tout va Бог bien. все Ne vous inquiétez контролирует. pas. Le Seigneur a le contrôle sur tout. Итак, Et voilà. мы прочитали с вами этот отрывок, который говорится о богатом юноше. Nous avons lu avec vous le passage qui parle du jeune homme riche. Конечно, в разных Евангелиях как бы передаются именно каждый евангелист, он дополняет немножко эту картину, но мы понимаем, что в другом месте написано, что он был молодой, то есть не то, что некто, это был молодой, богатый. Dans différents évangiles, les évangélistes décrivent cette image d'une façon, mais ce qui est sûr, on parle d'un jeune homme. И также он был знатный, то есть он занимал высокую позицию, так скажем. Connu dans la société parce qu'ils occupaient un grand poste de responsabilité. И я понимаю прекрасно, что это слово я говорю на Новый год для церкви. Je comprends très bien que je partage cette parole pour l'Église à la nouvelle И année. я хочу, чтобы ты был довольно внимателен, чтобы ты мог что-то для себя подчеркнуть. Если возможно, ты скажешь, что я уже достаточно сыт, как христианин, но пусть Бог благословит тебя, спасибо, что ты сидишь на собрании. Et je veux que tu puisses recevoir quelque chose pour toi, pour cette année. Et tu peux dire que j'ai déjà tout reçu, que je n'en ai pas besoin, mais je suis très content que tu es assis à l'église, que le Seigneur te bénisse. Юноша, написано здесь, он побежал. Il est écrit ici, le jeune homme, Он parle пред Иисусом Христом. il est écrit qu'il a couru, il est tombé à genoux devant Он стал Jésus. на колени пред Иисусом Христом. Il s'est mis à genoux devant Jésus-Christ. И он говорит такие слова: «Учитель благий». Il lui dit des paroles pareilles. Bon maître. Поймите, то есть это показано, что этот человек, он был набожным. Ça montre que c'est une personne qui avait la connaissance de Dieu. Это не был человек, который был плохо воспитан или который не имел ничего духовного. Это нет. Ce n'est pas une personne qui a été mal éduquée, qui n'avait pas une connaissance sur les choses de Dieu. У него было все, что, казалось бы, нужно иметь. Il avait tout ce qu'on pensait qu'il fallait avoir. Но было что-то, которое его, возможно, беспокоило или волновало, я не знаю. Il y avait peut-être certainement quelque chose qui l'inquiétait, je ne sais pas. Но однако мы читаем здесь, что он подбежал, он пришел, он припал к Иисусу Христу и говорит: что мне делать? Il est écrit ici qu'il a couru, il est venu, il est tombé devant Jésus-Christ, il a dit, qu'est-ce que je dois faire Чтобы наследовать жизнь вечную. pour hériter de la vie éternelle? Он назвал Иисуса благим. Il a appelé Jésus-Christ bon. На самом деле Иисус благ, En réalité, Jésus, il est bon. но Иисус все показывает к Отцу. Mais tout cela, Jésus montre au Père. Любой проповедник, любой служитель, мы должны всегда показывать на Отца. N'importe quel prédicateur, nous devons toujours rediriger les gens vers le Père, Чтобы они видели, qu'ils puissent voir
Если ты называешь меня благим, потому что ты видишь, что я творил какое-то добро на этой земле, то ты ошибаешься. Благ Бог. Et si tu m'appelles bon parce que tu vois que j'ai accompli de bonnes œuvres sur la terre, tu te trompes. Seul Dieu est bon. Потому что этот молодой, он понимал благо с Божьим по-другому. Он для него в этом слове он вкладывал благи по-другому, потому что он привык к тому, что он мог видеть, Иисус творил, Иисус делал. Parce que dans la compréhension de ce jeune homme, la compréhension de la bonté était différente parce qu'il le disait par rapport à ce qu'il a vu Jésus accomplir sur terre. И Иисус, как бы идет дальше, говорит ему, ты знаешь заповеди. Et Jésus lui dit un peu plus loin, tu connais les commandements. Не приводи свою там, не кради, то есть не говори плохо и так далее, и так далее. Jésus lui dit, tu ne commettras point d'adultère, tu ne tueras point, tu ne dévoreras pas, etc., etc. И юноша говорит такие слова: я это все исполняю от юности. То есть он был воспитан, скорее всего, в такой религиозной семье. Et le jeune homme lui répond, maître, je l'observe toutes ces choses-là depuis mon jeune âge. Certainement, il a été éduqué dans une famille religieuse. Он знал об этих вещах. Il connaissait ces choses. Все это сохранил я от юности моей. Il dit, j'ai tout observé depuis ma jeunesse. Он не просто знал об этом, он сохранил это. Ce n'est pas juste qu'il connaissait ces commandements, mais il les a То observés. есть он исполнял. C'est-à-dire, il les accomplissait. Иисус посмотрел на него, полюбил его. Jésus l'a regardé et l'aima. И говорит ему: одного тебе не достает. Il lui dit, il te manque une chose. Одного тебе не достает. Il te manque une chose. Я хочу, чтобы мы поразмыслили немножко по поводу этого молодого богача, если так можно говорить. J'aimerais qu'on puisse un peu réfléchir sur ce jeune homme riche Который был праведен в собственных глазах. qui était juste par rapport à son regard personnel. Потому что он понимал, что я делаю все, что нужно. И даже в его вопросе было, что делать, чтобы иметь жизнь вечную. Parce qu'il comprenait qu'il accomplissait, il observait ce qu'il fallait accomplir, mais il se posait la question, qu'est-ce qu'il faut encore faire pour hériter de la vie éternelle? И мы с вами понимаем прекрасно, Et nous comprenons что très bien все мы имеем по благодати Божией. que tout ce que nous avons, c'est par la grâce de Dieu. Аминь. Amen. Что жизнь вечная никто не может купить, никто не может заслужить. Тем более этот молодой, он не был готов заплатить ту маленькую цену, которую Бог Иисус ему указал. То, что он хотел какую цену? Хорошо. Хочешь, я тебе цену указал? Хочешь цену узнать? Хорошо. То есть ты хочешь, что нужно делать? Пожалуйста, тебе цена нужна. Я тебе назначу цену. La vie éternelle, nous ne la méritons pas, c'est Dieu qui le donne par sa grâce. Ce jeune homme voulait connaître le prix de la vie, le petit prix que le Seigneur lui a donné pour Не потому что accomplir жизнь son вечная plan. стоит этого. Нет, то есть ты хочешь цену узнать? Хорошо. Я тебе скажу, что нужно делать. C'est pas parce que la vie éternelle a un coût, mais tu veux connaître le prix, je te dirai c'est quoi le prix de la vie éternelle. Этот юноша, Ce jeune homme, он знал Писание. il connaissait la parole. Он подошел к благодати Божьей, к Иисусу Христу. Il est venu à la grâce de Dieu Jésus-Christ. Иисус хотел немножко повернуть его взгляд. Jésus voulait rechanger un peu son regard. Он говорит, ты это все делаешь. Il a dit que tu as tout observé. Юноша говорит, да, от юности я все исполняю. Il a dit non, depuis ma jeunesse, j'ai tout observé. Иисус полюбил его. Jésus l'aima. Иисус, то есть взглядом просто полюбил его, этого молодого. Jésus, en le regardant, l'a aimé. И говорит, ну тебе одного не достает. Il dit qu'il y a une chose qui te manque. Оказывается, что Иисус может нас любить, и чего-то в нашей жизни ему не нравится. Ça veut dire que Jésus peut nous aimer, mais il y a quelque chose dans notre vie qu'il n'aime pas. Повторяю мысль. Je répète l'idée. Иисус может нас любить. Jésus peut nous aimer. Однако чего-то не хватает в нашей жизни, который ему не очень нравится. En même temps, il peut avoir quelque chose qui manque dans notre vie et que lui n'aime pas. Он говорит, одного тебе не достает. Il a dit, il te manque une chose.
Когда это слово, когда мы читаем одного не хватает, речь не о том, что именно только одну вещь, и он будет полностью совершенным. Не в этом смысле. Это просто выражение такого, что тебе, ты не сможешь, то есть что-то не хватает тебе. Et quand nous lisons, il te manque une chose, c'est une expression pour te dire que c'est pas du fait qu'il te manque seulement une seule chose que tu sois parfaite. Non, c'est une expression pour te dire qu'il y a quelque chose qui te manque. Потому что когда мы с вами читаем дальше, мы читаем, написано, что Иисус сказал ему, что возьми имение, продай имение, это же раз, раздай нищим, два, и все, и за мной последуют три. А ему только одной вещи не хватает. Alors, quand nous lisons par la suite, il dit, Jésus lui dit, va, vends tout ce que tu as, donne aux pauvres. Вы понимаете, то есть речь не о том, что одного, именно вот только это один делает, это нет. Это выражение, которое показывает, что мы никогда не будем настолько таких. C'est une expression qui ne veut pas dire qu'il lui manque une seule chose. Ça veut juste montrer que nous ne serons pas... Таких все исполнили, чтобы все, теперь Господь, видишь, смотри, у меня и все есть, и где там дорога в Царство Божие, как там пройтись. Et nous ne pouvons pas tout accomplir pour dire, Seigneur, regarde, j'ai tout accompli. Maintenant, où est le chemin pour aller vers la vie éternelle? Иисус говорит, тебе одного не хватает. Jésus te dit, une chose te manque. Все, что имение, которое у тебя есть, Tous les biens que tu as, возьми это prends, и продай, vends раздай нищим, et donne aux pauvres. и после этого, то есть когда ты возьмешь все имение, Après- пойдешь, продашь, раздашь, Après que tu prenais tous tes biens, tu vas, tu les vends. то есть Иисус ставит его перед его ответственностью. Значит, сначала собрать свое имение, то есть почитать все имение, которое у тебя есть. Его что нет, иди, продай имение, то есть ты должен идти, и что нет рядом, ты идешь сам. Ты читаешь все свое имение, посмотри, это все мое. Ты идешь, находишь покупателя, ты продаешь, все деньги тебе приходят. Jésus lui met devant ses responsabilités. Il dit, et vas-y toi-même, compte tes biens, tu vas les payer, tu vas les vendre, et l'argent que tu recevras, c'est toi qui vas le recevoir. То есть ты все получишь опять. Это все мое. Et tu recevras encore tout ce que tu as vendu, c'est pour Вот toi. теперь иди, найди нищих, Maintenant, va, cherche les pauvres, раздай всем. partage à tous. Все, что у тебя есть. Tout Раздай ce que всё. tu as. Теперь, когда полностью опустошишься, поймешь, что у тебя ничего не осталось, Et quand tu n'auras plus rien, теперь приходи, ты готов за мной идти. maintenant, viens, tu es prêt à suivre. Это непросто. C'est pas facile. И тот человек сказал следующее. Et cette personne lui a dit ce qui suit. Я не прелюбодействую, Et moi, je ne commets pas d'adultère, не ворую, je ne vole pas, не лжесвидетельствую, je ne fais pas de faux я témoignages, почитаю родителей. j'honore les parents. Посмотрите внимательно, во всех этих заповедях, а в другой Евангелии написано, что я люблю ближнего своего, как самого себя. Он говорит, все это я исполняю. Et regardez dans ces commandements, dans un autre évangile, on a dit qu'il dit, j'aime mon voisin comme je m'aime moi-même. В этих заповедях, Dans ces commandements, если убрать просто почитать родителей, s'il faut enlever juste honorer les parents, мы можем заметить следующее. nous pouvons remarquer ce qui suit. Он говорит, я не краду, то есть я ни у кого не беру Je dis, il то, что dit, мне не принадлежит. je ne vole pas. Ça veut dire que je ne prends rien chez quelqu'un, quelque chose qui ne m'appartient pas. Я не прелюбодействую, то есть чужой жене я не иду. Je ne commets pas d'adultère. Je ne vais pas chez une femme qui appartient à une autre personne. Я не убиваю. Je ne tue pas. Очень хорошо. C'est une bonne chose. Я не делаю это. Je ne fais pas cela. Я не делаю это. Je ne fais pas cela. Я не делаю третье. Je ne fais pas la troisième chose. Иисус хотел ему показать. Jésus voulait lui montrer, Правильно, ты не делаешь это, но христианство это не то, что я не делаю. Христианство наоборот, я делаю то. en réalité, Jésus voulait lui montrer que tu ne fais pas ça, mais dans le christianisme, c'est pas que tu ne fais pas, mais tu dis, enfin, je fais ceci. Я не ворую ни у кого. Je ne vole à personne. Христианство, а кому ты даешь? Dans le christianisme, on te pose la question, tu donnes à qui? Я не прелюбодействую, а жену ты любишь?
je ne commets pas d'adultère, est-ce que tu aimes ta femme? Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de quoi on parle ici? Не то, что я то не делал, я от этого воздерживаюсь. Нет, Бог хотел повернуть его. А что ты делаешь? C'est pas que je ne fais pas cela, que je me retiens. Le Seigneur voulait lui montrer, mais qu'est-ce que toi tu as accompli? И если мы видим то, что Иисус просит делать, это конкретно что-то делай что-то. Si vous voyez ce que Jésus lui demande de faire, c'est de faire quelque chose de façon concrète. Иисус даже не говорит, воздержись от богатства. Он говорит, нет, возьми, продай, отдай. То есть сделай что-то другое. Jésus ne lui dit pas, retiens de ta richesse, et lui dit, prends, vends et fais quelque chose que tu n'as pas Потому что accompli. легче жить такое христианство, которое мы от всего воздерживаемся. Бог хочет, чтобы мы жили, и мы имели жизнь с избытком, чтобы мы жили. Et, il est beaucoup plus facile d'avoir le christianisme que tu vis, que tu te retiens de beaucoup de choses. Le Seigneur veut que nous vivions pour avoir une vie en abondance. И человек, который, казалось бы, Et la personne, quand on avait l'impression que, знал заповеди, et qui connaissait les commandements, соблюдал заповеди, et qu'il observait les commandements, для любого из нас, pour n'importe qui parmi nous, для любого человека, pour n'importe quelle personne, это будет такая рыба, это такая ловля рыба. Он пришел, что мне делать? Я уже на колени стою. Скажи мне, я просто хочу, скажи, что Иисус, ты Господь, все. Только скажи. Иисус говорит, нет, я понимаю. Я сейчас не занимаюсь евангелизацией для масс. Мне нужно качество, но не количество. Et la personne s'est présentée devant Jésus et dit, j'ai tout accompli, qu'est-ce que je dois maintenant faire? Jésus lui dit que maintenant là, je ne fais pas l'évangélisation pour les masses, mais c'est de façon concrète pour toi, qu'est-ce que tu dois accomplir? Он хочет качество. Il veut la qualité. Потому что наружно посмотреть, можно сказать, Иисус, ну к чему ты придираешься? И так человек, ну, он... Извините, в наши дни даже попробуй найти христианина, рожденный свыше, который все это соблюдает. Et vous savez, de l'extérieur, quand on voit, on peut poser la question, mais Jésus, qu'est-ce que tu fais? Lui, il a tout accompli. Dans nos temps maintenant, c'est un peu de trouver un chrétien qui observe tous ces commandements. Который соблюдает, вот, рожденный свыше, который соблюдает, пока то, что он соблюдает, этот молодой. Quelqu'un qui est né de nouveau, qui observe ce que ce jeune homme observait. Иисус говорит, Jésus lui dit, однако чего-то недостает. il y a quand même quelque chose qui te manque. Знаете, послушайте, ты Écoutez-moi, и я, toi et moi, мы готовы nous sommes prêts идти за Христом à aller suivre Jésus до тех пор, пока мы идем по тому, то, что нам нравится, там, где нам комфортно. jusque là où nous nous sentons confort, quand c'est bon, confortable pour nous. Иисус знал об этом. Jésus connaissait cela. Иисус сказал, хорошо, Jésus lui a dit, c'est bon, хорошо, c'est une bonne chose. одного недостает. Il y a quelque chose qui te Не manque. потому, что Иисус против богатства. C'est pas parce que Jésus est contre les richesses. Нет. Non. Иисус просто показал в этой истории. Jésus a montré dans cette histoire. Иисус не против богатых людей. Jésus n'est pas contre les riches. Иисус не против богатства. Jésus n'est pas contre la richesse. Аминь. Вы понимаете, это Amen. правильно. Que nous comprenons très bien. Просто обычно, когда умножается богатство, у человека сердце его может прилепляться к этому богатству. Seulement quand se multiplie la richesse, le cœur de la personne peut épouser ces richesses. Но не всегда она обязана прилепляться. Все зависит от человека. C'est pas obligatoire que ton cœur puisse épouser ces richesses. Ça Мы с dépend вами de la знаем прекрасно, personne. что деньги, они, это средства просто, и все. Мы понимаем прекрасно это. Nous savons que l'argent, c'est juste des moyens. Nous le commençons très bien. Поэтому, как мне нравится на французском языке, игра слов очень хорошо получается, что l'argent это деньги, Quand on dit l'argent, то есть игра слов хорошо, то есть l'argent, и также argent это также краска. et l'argent, c'est aussi comme la peinture. Поэтому возьми стекло, хочешь знать, кто ты? Возьми стекло и возьми argent, покрась стекло. Et si tu veux connaître qui tu es, И это серебро покажет тебе отражение твоего и все. prends la peinture qui a la couleur de C'est comme l'argent zerkalo. et essaie un peu de mettre et elle va te montrer. Деньги это просто зеркало, которое показывает, кто ты. L'argent n'est que le miroir qui montre qui es-tu en réalité. Иисус говорит этому. Jésus dit à ce jeune homme, Одного недостает. il y a quelque chose qui te manque. Послушайте. Écoutez-moi. Если мы хотим идти за Христом дальше, Si nous voulons suivre Jésus, и мы не хотим, чтобы трогали то, что у нас мы прячем, и при этом выставляем такую праведную жизнь, праведность, я такой праведный, я такой не обижаюсь, я такой, ты лжешь до тех пор.
если ты не готов от этого одного, который недостает, постоянно, и это будет, пока мы живем, этот недостающий, он всегда будет приходить время от времени. Et tant que nous vivons, la chose qui te manque dans ta vie viendra de temps en temps. Бог будет напоминать, ты хочешь идти дальше за мной, мы до этого пришли, хорошо, дорогой, но теперь я вижу это. Et Dieu veut te montrer toujours, jusqu'à là, ça a marché très bien, mais Jésus lui a montré qu'il te manque ceci. Если мы не будем готовы, Et si nous ne serons pas prêts, наши былые заслуги не работают. et que tout ce que nous avons eu comme... tout ce que nous avons eu, que ça ne marche pas. К великим сожалению, мы живем в то время, когда христиане, они ходят как генералы в отставке. Et malheureusement, nous vivons dans une vie comme des chrétiens, sont comme des généraux qui sont en retraite. Я в свое время, я там, то я не против, мы все не против. А сегодня что? Et moi, dans mon temps, j'avais fait ceci, j'étais là-bas, mais oui, je ne suis pas contre. Mais aujourd'hui, qu'est-ce que tu as accompli? Что сегодня? Qu'est-ce que tu as accompli aujourd'hui? Христианство это сейчас. Le christianisme, c'est aujourd'hui, Что maintenant. мы делаем? Qu'est-ce que nous Как мы accomplissons? живем? Comment nous vivons? Идем мы за Христом как нужно, или же мы свои как медали, как навешиваем, это я там за это сражение, теперь, пожалуйста, кланяйтесь мне, ставьте мне красный ковер, пусть я прохожу по церкви. Est-ce que nous suivons le Seigneur parce qu'il nous a demandé de le suivre, ou bien nous mettons nos galons, nous mettons nos étoiles pour dire que voilà, j'ai accompli cela, mettez-moi le tapis rouge? Non. Иисус, повторяю, Иисус Jésus он полюбил этого юношу. Jésus a aimé ce jeune homme. Иисус может любить нас в то же самое время. У нас что-то там есть внутри, которое ему не угодно. Но его цель показать тебе, говорит, пойдем, я люблю тебя, я хочу тянуть тебя дальше, пойдем. Готов ли ты отказаться от этого, который мне мешает? Ça veut dire que Jésus peut nous aimer. En même temps, il y a quelque chose en nous que lui n'aime pas. Lui, qu'est-ce qu'il veut? Il veut nous attirer vers lui pour nous montrer et qui te montre cette chose-là. Это Евангелие, C'est l'évangile которое сейчас мы говорим. que nous parlons Иисус maintenant. Спаситель. Jésus est le sauveur. Да, это Oui. Евангелие любви. Иисус Спаситель, Он умер за всех людей, да. Но где Иисус Господь? Где? C'est l'évangile du fait que Jésus est mort pour tout. Mais où est le Jésus qui est le Seigneur? Где Иисус Господь? Où est Jésus le Seigneur? Иисус Спаситель, да. Oui, Jésus est le sauveur. И в последнее время это больше поощряется. Иисус любит всех. C'est Бог ce qu'on любит. envoie ces И derniers поэтому temps. мы рождаем христиан, которые на самом деле не покаялись. Которые на самом деле, их жизнь не преобразовалась. Ничего, они посещают церковь, наполняют сиденье, сидят, и ничего не меняется в жизни. Почему? Потому что Иисус Спаситель, да, но я Господь своей жизни. Oui, il y a ces derniers temps, on essaie d'évangéliser en disant que Jésus est le sauveur. Il y a beaucoup de chrétiens qui viennent mais qui ne changent pas. Ils disent que je donne ma vie à Jésus, mais je suis le propriétaire de ma propre vie. Бог и так меня любит. Dieu m'aime aussi. Слава Богу. Gloire à Dieu. Он и юношу любил. Il a aimé également le jeune homme. Однако он говорит, одного. Mais lui a dit, il y a une chose qui te manque. Одного не достает. Il y a une chose qui te manque. Одного не достает. Il y a une chose qui te Дорогая manque. церковь, Chère это Église. путь каждого из нас. C'est le chemin de chacun Никто d'entre еще nous. не достиг так, что скажет, что все, теперь мне все, Бог меня любит, я живу в этой любви, каждый день окутываюсь. Нет, мы уже совершенны стали. Personne ne peut dire que j'ai atteint ce niveau, que je suis dans tel amour que le Seigneur m'aime. Non, nous ne sommes pas parfaits. Послушайте, Écoutez-moi. мы должны понимать одно, что Nous devons comprendre une chose. если мы совершенны, Si nous sommes точно parfaits, как Бог совершенен, comme Dieu est parfait, к чему мы стремимся? То есть, Вот, поймите, мы стремимся к тому, что потому что у Бога всегда есть какая-то неизвестность. Да? То есть, вот именно это манит нас. et si nous sommes parfaits comme Dieu est parfait, mais en quoi nous voulons atteindre? Nous recherchons de Dieu parce qu'il y a quelque chose que nous n'avons pas. Поймите правильно, я Comprenez très балансирую, я не говорю, что мы грешники. Поймите, я это не говорю. Что вы сказали, что тут пастор говорит, что мы грешники. Я и так не сказал никому. Я Comprenez-moi просто très покажу, bien. что Иисус любит. Je comprends moi très bien. Je ne dis pas que nous sommes ici des pécheurs pour dire que le pasteur nous sommes des pécheurs. Je dis non. Евангелие, которое не меняет судьбу людей, это дешевое Евангелие. L'évangile qui ne change pas les vies des gens, c'est un évangile qui est pauvre. Поэтому в церкви мы продолжаем жить с теми же людьми, которые, как ты знали его, каким он был, с теми же грехами. Он ходит 3, 4, 5 лет с тобой. Он точно так же и остается. Et voilà pourquoi à l'église, nous vivons avec des gens qui ont donné leur vie au Seigneur. Tu sais qu'ils vivent avec les mêmes péchés qu'ils avaient. Ils continuent à suivre le Seigneur comme ça. Где благодать Божья Où est в la тебе, grâce который de Dieu? дает тебе силу побеждать. Qui te donne la puissance et la force de
convaincre. de Где battre. эта благодать Où est Божья? cette grâce? Где эта благодать во мне? Где оно? Où est cette grâce en toi, en moi? Почему? Люди здесь говорят, что я искал мир, я нашел мир в церкви. Почему? Les gens disent que je recherchais la paix, j'ai retrouvé la paix dans Мир, ну, мир как le monde. Они искали мир, они пришли в церковь, они нашли мир в церкви. Et ils recherchaient le monde, il est venu à l'église, ils ont trouvé le monde. Но почему? Pourquoi? Потому что в церкви то же самое, злоречие, то же самое, сплетни, то же самое, и ничто не отличается, кроме того, что мы собираемся в здании, и когда каждое утро к воскресенью, каждый дома выбирает, открывает свой шкаф, берет пиджак, берет все, и, конечно же, не забывает маску одеть. Et bien sûr que tout le monde, ceux qui viennent à l'église, Маску христианина, маска улыбка, маска... les gens viennent le matin, ils mettent leur masque. le Никто не masque забывает об du этом. sourire. Каждый одевает свою маску, берет, Chacun met son кто-то masque. вычищает, хорошо, одевает. d'autres le У nettoient, него ils более le mettent. прилично получается, а у кого-то уже видно, что маска уже торчит. Pour celui-là, tu vois que le masque est encore bien, mais celui-là, tu vois qu'il a un peu. Он не déformé. успевает хорошо замаскироваться. Он начинает, он тут и тут. Сразу только что, он заорал только что, зашел, Бог вас любит, понятно, маска уже J'ai торчит. juste crié ici, il rentre là, on va comprendre que ton masque est tombé dedans. Святые, христианство Et les saints, le christianisme, должен отличаться. Следующий год l'année prochaine, ты и я, мы должны быть христианами. toi et moi, nous devons être des chrétiens. Можно амен услышать? Я же плохого Est-ce que ничего je не peux говорю. entendre un amen? Je ne dis rien de mauvais. Я же плохого не говорю. Je ne dis absolument rien de Я говорю, mauvais. я же сказал вы, я говорю мы. Я говорю, и я dis pas- сам, и к себе это отношу. Je dis nous, je ne vous dis pas vous. Je dis nous. Moi aussi, je suis à l'intérieur. Это человек, который соблюдал, который знал заповеди, который все, как только тронули, мозоли. Et cette personne qui observait les commandements, qui connaissait les commandements, dès qu'on a touché sa plaie, Который пришел, который пал к ногам, который почитал Иисуса Христа как учителя. То есть не каждый мог падать на колени перед Иисусом. Это для еврея, это считает, что ты признаешь его как Бога. Ты падаешь на колени. И Иисус не сказал, ты что на колени встал? Заметьте это. et c'est un jeune homme qui a couru, qui est venu, qui est tombé à genoux devant Jésus. Parce Иисус que pour les допустил Juifs, этот момент. Jésus a Читайте permis ce внимательно. moment. Lisez. Здесь très он bien. принял поклонение, значит. Il a reçu cette adoration. Он знал, что Иисус, то есть, он поклонился, учитель, все, я Il a это делаю, adoré, все. il a dit maître. Мы бы сказали, какой брат в церковь Nous aurons пришел. pu dire quel frère est venu. Waouh. Waouh. Красивый, наверное. Certainement, il est beau, Богатый, riche, знатный, qui tout le monde le connaît. неплохой жених. Pas un mauvais époux. Ну, то, что через 2-3 дня, когда Бог на него на мозоль просто укажет, Mais quand, dans 2-3 jours, quand le Seigneur a montré sur ses plaies, он начнет дергаться, это нас не волнует. il a commencé à bouger, ben ça ne nous inquiète pas. Мы должны быть внимательными. Nous devons être attentifs. Бог любит нас. Dieu nous aime. Он в нас заинтересован. Il est intéressé à nous. Но его не впечатляет наши генеральные, погони, наши были. Его это не впечатляет. Et il n'est pas impressionné ce que nous avons accompli par le passé, nos médailles, tout ce que nous avions. Это важно. Мы видим это, чтобы знать, откуда Бог взял нас и идти дальше. C'est très important, nous voyons cela pour voir où le Seigneur nous a retirés pour continuer avec lui. Сам Бог очень часто говорит израильскому народу, посмотрите, откуда вас взял. То есть Бог напоминает иногда, что мы посмотрели, но не чтобы говорить, чтобы посмотреть, откуда Бог взял, чтобы мы ценили и чтобы мы пошли дальше. Le Seigneur nous rappelle souvent où est-ce que nous avons été pris pour que nous valorisions cela et pour que nous puissions continuer avec lui. Но не для того, чтобы C'est pas этим pour- строить свою теперь я строю, потому что я был таким, я такой. Это нет, дорогие. C'est pas Мы pour каждый bâtir que- день, милость Божья обновляется каждый день. Chaque jour, la grâce de Dieu se renouvelle. Благодать Божья, она на нас есть. La grâce de Dieu est sur nous. Мы дети Божьи. Nous sommes les enfants de Но Dieu. Бог не Бог стагнации. Mais Dieu n'est pas un Dieu de stagnation. Бог это Бог движения, C'est un Dieu de mouvement который что-то делает каждый день. qui fait quelque chose chaque jour. Если люди, если мы будем искренними с вами, Et si nous serons des personnes qui sont ouvertes, мы осознаем, что в прошлом году, когда я был более христианином, чем сейчас. nous pouvons reconnaître que l'année passée, j'étais plus chrétien que maintenant. Или 2 года назад я был более христианином, чем Ou сейчас. bien 2 ans de cela, j'étais plus chrétien que maintenant. Вы можете, то есть это об этом никто не знает, но вы сами-то себя знаете. Personne ne connaît cela, mais vous-même vous Я connaissez. сам себя знаю. Moi-même, je me connais.
Поэтому, дорогие, Voilà pourquoi, cher, этот молодой, он отошел с печалью. ce jeune est parti avec une tristesse. Там могло быть, там написано богатство, там могло быть что угодно. Là-bas, il est écrit la richesse. Речь не о Ça peut être деньгах. n'importe quoi. On ne parle pas de l'argent ici. Речь, это может быть что-то, которое Бог просто указывает тебе. Это. Ça peut être quelque chose que le Seigneur est en train de te montrer que ceci. Даже твой опыт. Même ton expérience. Извините, я был в Луганске, в церкви, я был помощником пастора. Excusez-moi, moi j'étais à Lugansk, j'étais l'aide du pasteur. И когда мы приехали сюда, Et quand nous avons immigré ici, мы 1,5 года ходили в французскую церковь. pendant une année et demie, nous visitions une église française MCI, пастор MCI. Карбон. chez le pasteur Carbone. Я пришел в эту церковь. Je suis venu dans cette église, Я вошел в структуру этой церкви. je suis rentré dans la structure de cette église. Я пришел туда, сказали, что ты можешь делать, можешь помочь, чем можешь помочь. Je suis Я venu, on говорю, a dit, qu'est-ce что que tu нужно? peux faire? Je dis, Можешь qu'est-ce que помогать vous voulez? переводить? Я говорю, с удовольствием. Est-ce que tu peux aider à faire la traduction? Je dis, Я bien sûr. помогал переводить. J'ai aidé à С faire la места. traduction. Не на traduction. сцене возле пастора там где-нибудь. Pas à côté du pasteur sur С la scène, места. mais bien Хорошо. là où vous étiez assis. Я встречал, группа порядка иногда приходили. Нужна помощь? Я стоял. Parfois, il y a le protocole qui venait. Est-ce qu'on a besoin d'aide? Je me mettais debout. Через время Après le temps, у них были занятия типа АБС христианина в этой церкви. Я пошел на эти занятия АБС. ils avaient des leçons qu'on dit ABC. Вы pour les понимаете, АБС, chrétiens. да, как Je называется? suis parti. По-другому называют эти курсы по-разному. C'est les cours 101. А? Базика для начинающих. Потому что я был в этой церкви, я хотел войти в видение этой церкви. Я хотел знать, как в этой церкви действует. Я не пришел туда, извините, вы понимаете, кто я, в конце концов. Дайте мне какую-то домашнюю группу вести. Je suis rentré, je suis parti à ces cours parce que je voulais comprendre comment ça fonctionne, m'intégrer. Mais je ne suis pas parti leur dire que vous savez qui suis-je. Je suis déjà venu ici, donnez-moi un groupe de la maison que je vais conduire. 2 недели 2 semaines après, ходили на эти занятия по вечерам. je partais à ces cours. Пропускал работу. Брал, как сказать, ну как, отгуль как-то, ну, отпрашивался. Je prenais 2 des недели, absences потому au что travail нельзя было pendant 2 пропускать. semaines parce qu'il ne fallait pas manquer les cours. Я закончил. J'ai fini ces cours. Нормально. Très После bien. этого, Après cela. потом надо было еще пройти 1 день или 2 дня, как называется, типа как энкаутер, молитва за вас, будут за вас молиться, если там вдруг демон или бес есть, ну, чтобы они вышли. Я пошел на молитву. Et encore, il fallait prendre 1-2 jours qu'il fallait prier parce qu'on devait prier pour vous délivrer si vous étiez possédé. Вы понимаете, о чем я говорю? Vous comprenez de quoi je parle? Это называется смирение. Ça s'appelle l'humiliation. Я там не ставил. Вы знаете, ребята, Là-bas, je n'ai pas mis mes. сколько служителей мы уже подняли? Combien de serviteurs nous avons élevés? Нашу базовую церковь, сколько уже мы отправили служителей? Notre église de base qui était à Lugansk, combien de serviteurs nous Я был avons помощником envoyés? пастора. J'étais l'aide de pasteur. И пастор был, он был епископом областным. Et le pasteur était le responsable dans la région. И когда он уезжал, я был за церковь. Et quand le pasteur voyageait, c'est moi qui étais le répondant, c'est moi qui répondais à l'église. Под нами было 18 церквей. Et on avait 8 églises, 18 églises sous nous. 18 églises sous nous. Это там. C'était là-bas. Амин. Amen. Я хотел расти духовно. Je voulais grandir spirituellement. Я пришел, я сказал, хорошо. Je suis venu, j'ai dit oui. И я там был. Et j'étais Я là-bas. прошел эти 2 недели Je курса. suis passé 2 Я semaines. прошел ces этот cours. энкаутер 2 дня, Je потом suis молился. passé pendant 2 jours qu'on a prié. После pour nous. этого я просто ходил на домашнюю группу. Après Просто cela, ходил je на partais домашнюю группу. seulement au groupe de prière qui se faisait dans les Я maisons. приходил на домашнюю группу Je venais по вечерам. le soir, Делись словом. je partageais la Где я parole. мог, я тоже слово выставлял. Но я нигде, никогда, только лидер знал, кто я. Как? Никто в этой группе даже не знал, кем я был раньше. Et quand je venais dans ce genre de groupe de prière, je partageais la parole quand je pouvais. Personne ne savait qui j'étais avant cela, sauf le leader. Почему это важно в наши дни? Pourquoi c'est très important de notre temps? Потому что мы не можем Parce que nous ne pouvons pas идти, если я не понимаю видение. aller si nous ne comprenons pas la vision. И если я прихожу, выставляю мои награды, Si я je не viens- могу. Нужно смирение, нужно нам всем. Nous venons devant nous humilier. Nous avons Я besoin de toute проповедую то, l'humiliation. что я прошел.
Et je suis en train de vous apporter comme prédication ce par le quoi je suis passé. Я прошел это. Je suis Это passé не par ça. теория, это здесь. C'est pas la théorie, c'est ici. Я могу это придумать, что когда я был дома, это здесь, это проверяемо. Je pouvais dire quand j'étais à la maison, mais ici, ça se vérifie. И в это время Et en même temps, Бог также работает с моим сердцем, со смирением. Dieu travaille également avec mon cœur. Потому что иногда, когда ты видишь перед тобой лидер, который полгода назад покаялся, и как ты знаешь, иногда нужно иметь смирение, чтобы как-то аккуратно что-то подсказать и так далее. Не говорить, извини, знаешь, оно как? Parfois, tu vois un leader, quelqu'un qui est devenu leader, ça fait seulement 6 mois qu'il a donné sa vie au Seigneur. Il faut savoir comment lui parler pour ne pas lui dire, mais tu sais comment il faut faire. Святые, следующий год. Les saints, l'année prochaine, Давайте мы будем христианами. devenons des chrétiens. Мир ждет нас. Le monde nous attend. Но мир ждет нас не как мирских, мир ждет нас как христиан. Le monde ne nous attend pas comme ceux qui sont dans le monde, mais ils nous attendent comme des chrétiens. Чтобы мы были христианами. Que nous soyons des chrétiens. Какое свидетельство мы имеем от тех, с которыми мы общаемся? Quel est le témoignage que nous avions, que nous partageons avec ceux dont nous parlons? Если нет разницы между тем, как я говорю, как я мыслю, я с ними пью, извините, все, ну, в чем разница, ну, что хоть отличается, извините? Quelle est la différence? S'il n'y a pas la différence dans la manière dont je parle, je suis avec les autres, mais finalement, quelle est la différence? Я не проповедую осуждение, нет. Je ne suis pas en train de prêcher le Я jugement. проповедую ответственность. Je suis en train de prêcher la responsabilité. Потому что мир на нас смотрит. Parce que le monde nous regarde. Мир на тебя смотрит. Le monde te regarde. Мир на меня смотрит. Le monde me regarde. Каким Христом мы им мы представляем? Quel est le Christ que nous représentons? Каким? Lequel? Каким? Поэтому, дорогая церковь, Voilà pourquoi chez богатый l'Église, юноша, le jeune riche. у него это было богатство, Chez lui, c'était la richesse. но у тебя, возможно, отсутствие смирения. Chez toi, peut-être, c'est le manque d'humiliation. У третьего, возможно, это, я не знаю, гнев. Le troisième, peut-être, c'est la colère. Четвертого, я не знаю, ну, каждый пошит по своей лекалу. Лекалы у нас всех разные. Et chacun est bâti par rapport à son modèle. Pour chacun de nous, il est différent. Ты скажешь, а что там такое? Надо было продать и раздать. Что, трудно, что ли, продать и раздать? Tu dis quoi? C'était pas facile pour lui de prendre et de vendre? Трудно судить. Легче судить, когда это не ты. C'est facile à juger quand c'est pas toi. Легче судить. C'est beaucoup plus facile. Но попробуй. Хорошо, возьми твой гнев. Ну что ты гневаешься постоянно? Возьми. Перестань гневаться. Et c'est un peu, prends le fait que tu te mets en colère. Arrête de te mettre en colère. Что там? Это же просто. Mais c'est aussi facile, non? Мы идем за Христом. Nous suivons le Christ. Мы оправданы. Nous sommes Мы justifiés. помилованы. Nous avons été Мы justifiés. прощены. Nous avons été Мы pardonnés. праведники Божьи. Nous sommes les justes de Dieu. Аминь. Я повторяю это. Je répète ceci. Но это не говорит о том, что мы не должны меняться. Ça ne veut pas dire que nous ne pouvons pas changer. Это не говорит о том, что мы должны меняться. Nous devons changer. Мы должны отображаться от дня в день, как написано в Библии. Nous devons changer de jour au jour. Мы должны меняться. Что-то Nous должно devons changer. произойти. Il y a quelque chose qui doit se passer. Аминь. Amen. И когда юноше сказали об этом, он отошел с печалью. Et quand on a dit cela au jeune homme, il est parti avec tristesse. Иногда некоторые отходят Parfois, il y a d'autres qui partent. не потому, что они Бога не любят, C'est pas parce qu'ils n'aiment pas Dieu. не потому, что они Иисуса не любят, C'est pas parce qu'ils n'aiment pas Jésus. не потому, что они, извините, как нас с вами, не, потому что просто затронули больной мозоль. C'est pas parce qu'ils n'aiment pas chacun de nous, c'est parce qu'on a touché son point faible. Затронули больной мозоль. On a touché le point faible. И человек не хочет, этот гной, он вышел. Et la personne ne veut pas que ce puits-là puisse sortir. Поверь мне, Croyez-moi. меняй церковь, Change l'église. меняй. Change. Если там человек движим духом, он этот гной увидит однажды. Si là-bas, la personne est conduite par l'esprit, un jour, il va voir ce point faible. И если он не заинтересован в твоем богатстве, просто потому что ты богатый, S'il n'est в pas этом juste случае, intéressé par ta richesse comme dans ce cas, он скажет, а ничего, ты
je ne lubisz lublu, warujesz? Nie, to. Ha, dawaj w komandę. Il dit, toi, tu aimes la femme? Oui, oui, j'ai ma femme. Tu voles? Non. Allez, rentre dans mon équipe. Nie. Non, Nie. non. Ja widzę, tam gunoi jest. Je vois que là-bas, il y a Jest on quelque chose. duchowny człowiek, on C'est une personne to widzi, spirituelle. u niego będzie решение. Quand il va voir, il va prendre une décision. Какое решение? Quelle décision? Как вы думаете, Иисусу деньги не нужны были? Vous pensez quoi? Jésus n'avait pas besoin d'argent? Там же Иуда же носил ящик. Il y avait Judas qui avait la caisse. Какая перспектива? Quelle perspective? Богатый юноша. Nous avons un jeune homme riche. Если Иисус сказал ему, возьми, допустим, третью часть, принеси сейчас в ящик, положи и пойди за мной, я не знаю, что он, возможно, он будет согласиться, я не знаю. Si Jésus lui avait dit, prends le 3/4 de ta richesse, apporte à l'église, je ne sais pas si... Может быть, я повторяю, я не Peut-être, знаю. je ne sais pas. Пока это же не все, по крайней мере. Это и кому, это же не то, что кому-то другому, который ты не знаешь. Типа, что это же Иисусу, еще заслужиться же перед Иисусом Христом. Я тебе принесу Иисус, это же тебе Иисус. Иисус специально сказал, иди раздай нищим, которые я не знаю. Иди, раздай, потом приходи после раздачи. Jésus a dit, va, donne ça à des pauvres que je ne connais pas, après tu viendras me suivre. Иисус не нужно было, чтобы заслужить перед Ним. Jésus n'avait pas besoin qu'il soit justifié devant lui. И он не был, как сказать, впечатлен тем, что он был богатый, молодой. N'était pas impressionné du fait que Богатый, c'était не un jeune homme. богатый, бедный, богатый, крутой, не крутой. Если ты готов меняться, идем дальше. Если ты не готов меняться, у тебя будут проблемы. И ты будешь создавать проблемы со временем. Et que tu sois riche ou pauvre, ça ne m'impressionne pas. Mais si tu es prêt à changer, viens, on va suivre. Вот то, что Иисус хотел сказать этому молодому. Voilà ce que Jésus voulait dire à ce jeune И у homme. каждого из нас есть что-то. Et chacun d'entre nous a quelque Вы думаете, что chose. у меня нету ничего? Vous savez, pensez que je n'ai rien? Спасибо, что вы так думаете. Merci que vous pensez de la Хорошо, по sorte. крайней мере, хорошо, о пасторе думаете. Это C'est une bonne радует. chose que vous pensez comme ça du pasteur. По вашим взглядам я понял, пастор, ты ошибаешься. La manière dont vous regardez, je vois, vous dites que pasteur, tu te У тебя trompes. большая вера. Что мы о тебе так хорошо думаем, у тебя большая вера, Il y пастор. a une grande fois que nous pensons très bien de toi. Итак, святые, каждый из нас. Chacun d'entre nous. Это проповедь, Cette prédication, чтобы произошли, как встряхнуть нас, мы что-то увидели. qui touche chacun d'entre nous, qui remue chacun d'entre nous pour que Я nous понимаю, voyons. что последние люди хотят. Следующий год у тебя будет процветание, следующий год у тебя будет хлеб. Самое лучшее богатство – это духовное богатство, которое сейчас ты получаешь сейчас. La meilleure richesse que tu reçois, c'est la richesse spirituelle que tu reçois И maintenant. второй человек – это был Закей. Et la deuxième personne, c'était Zachée. 10 минут. Donne-moi 10 Закей. minutes. Zachée. Я не буду читать, написано, это Je vais pas Лука 19 глава. C'est Luc, le chapitre 19. Написано там, что Il est écrit, Иисус проходил через Ерихон. Jésus passait à côté de Jéricho. И там был Закей, он был начальником мытаря. Et il y avait là-bas Zachée qui était le chef des publicains. Он был богатым тоже, как этот юноша. Il était également riche comme ce Он jeune был homme. мал ростом. Il était de petite taille. Он знал, что Иисус идет. Il savait que Jésus passe par là. Он быстро побежал и залез на смоковницу. Et il a rapidement couru et puis il est monté sur ma corde. Потому что он хотел увидеть Иисуса. Parce qu'il voulait voir Jésus. И Иисус проходил с учениками своими, и, конечно, толпа была с ним. Et Jésus passait avec ses disciples et bien sûr qu'il y avait... Иисус tout le проходил monde. мимо смоковницы. Jésus passait à côté de ce sycomore. Заметьте, знаете, очень часто в Библии многие вещи связаны со смоковницей. Et remarquez que dans la Bible, beaucoup de choses sont reliées avec le sycomore. Но это не проповедь моя, хорошо. Ce n'est pas ma prédication. Он остановился. Et il s'est arrêté. Иисус увидел его, он наверху был. Jésus l'a vu, il était au-dessus. Но кто помнит, что однажды Иисус сказал одному из учеников, наверное, Филипп, что когда ты был под смоковницей, я видел тебя там. Et vous vous rappelez peut-être, je crois, Philippe, quand Jésus a dit, quand tu étais sous le sycomore, je t'ai vu là-bas. Что ты будешь на, я увижу тебя, что ты был под, я тебя вижу. Que tu sois en haut ou bien que tu sois en bas, je vais te voir. Он сказал, Закей, Il a dit, Zachée, спустись, descends. мне к тебе нужно пойти. Et j'ai besoin d'aller chez toi. Знаете что, Закей, он был грешником, в отличие от этого богатого юноши. Vous savez, Zachée, il était pécheur par opposition avec ce jeune homme. На наш взгляд, конечно, тот был очень набожный, он все почитал, законы, все, а Закей, ну, все знали, что мытарь, начальник мытарь, то есть вор, какая не вор. Et vous savez, selon notre manière de voir les choses, le jeune homme, il connaissait les commandements, mais Zachée, il était le chef, c'était un pécheur. On se pousse ça. Il est descendu. Вы знаете, что означает Закей, имя Закей? Vous savez, qu'est-ce que ça veut dire le nom de Zachée? Другими словами, En d'autres mots, имя Закей означает праведный, Zachée veut dire celui qui est juste. чистый.
celui qui est justifié propre, pur. pur. То есть Иисус, Jésus, фактически он говорит, il dit, он его уже видел чистым. il le voyait déjà pur. Он говорит, для всех, это были грешники, которые там, а каяние грешник города, самый-самый-самый. Иисус говорит, о, чистый, оправданный, приходи спустись, я тебя вижу другим человеком, спускайся. Et pour tout le monde, Zachée qui était sur l'arbre, c'était le grand pécheur de la ville. Mais Jésus, l'appelant, le voyait pur et disait, toi le pur. Zachée спустился. Zachée est descendu. Они пошли с Иисусом Христом Ils sont partis avec в Jésus-Christ его доме, dans sa maison. во время общения. Pendant qu'ils se parlaient, И Закей просто, он от присутствия Бога, мы там не видим, что Иисус его проповедовал, ничего такого, но от присутствия Бога в сердце Закея произошло покаяние. de la présence de Dieu dans le cœur de Zachée, il y a eu la repentance parce que Jésus ne lui a pas prêché. Он говорит, Господь, Il dit, Seigneur, всем, которые я обидел, tout ce que j'ai fait du tort, я вчетверо отдам. je vais leur donner la moitié de mes biens. Я вчетверо раздам, еще и половину имени еще раздам еще. Et je vais encore donner la moitié de mes biens. В числах, в 5 главе, стих 6-7, написано там о том, что когда человек возмещал, он возмещал час, который он был должен, и 1/5 часть он добавлял. А Закей идет дальше, он говорит, я раздам каждому, вчетверо раздам, отдам. Et Zachée a dit que je vais remettre à chacun le 20%. То есть мы видим, настоящее покаяние пришло в сердце Закея, и он готов расстаться с тем, который было именно его основой его жизни. Et nous voyons qu'il y a eu le cœur de Zachée qui a été vraiment touché, la vraie repentance, qu'il était prêt à donner ce qui, là où son cœur se trouvait. Закей сказал, Zachée a dit, я все отдам. je donnerai tout. Я те, кто обидели, я верну, я раздам. Et je donnerai à ceux que j'ai fait du tort. Мы видим покаяние. Nous voyons la repentance. Сейчас у нас есть христиане, которые не обращенные. Покаяние означает обращение. Покаяние означает, что я перестаю делать то, что я делал, я иду по-другому теперь. La repentance veut dire que j'arrête de faire ce que je faisais avant, je vais maintenant faire d'une autre manière. Это и есть покаяние. C'est ça la repentance. И для этого есть сила. У Бога есть достаточно силы, благодати, чтобы дать нам победу и идти путем перемен. Pour cela, le Seigneur a assez de puissance et la grâce pour nous donner la puissance et la force d'y aller. Закей сказал, Zachée a dit, я раздам. И Иисус сказал, je vais donner tout. Et Jésus a dit, это тоже сын. et celui-là aussi c'est mon fils. Ныне спасение пришло в этот дом. Maintenant là, salut. le salut est venu dans cette maison. Послушайте, Écoutez-moi, Закей, Zachée, богатый, riche, он отказался от своего имени ради Царства Божьего. il a renoncé à sa richesse à cause du royaume de Dieu. Богатый юноша Le jeune homme отказался от Царства Божьего ради имени. a renoncé au royaume du ciel à cause de sa richesse. Какое у тебя имение, ради которого ты готов отказаться от Царства Божьего? Quel est le bien pour lequel tu es prêt à renoncer à cause du royaume de Dieu? Что у тебя в сердце, который держит тебя идти дальше за Богом? Et qu'est-ce qui est dans ton cœur qui te retient de suivre le Seigneur? Что там за Исаак такой лежит, что ты не готов его отдать Богу? Quel est ce Isaac qui est dans ton cœur que tu ne peux pas donner à Dieu? Послушайте, Écoutez-moi, мы идем за Богом. nous suivons le Seigneur. Следующий год, L'année prochaine, пересмотри. regarde. В принятых решениях не только пиши, что новое платье, новый костюм, там, новая машина, новый дом. Не только это, пиши духовное преобразование. Я хочу быть по-настоящему настоящий христианин. Parmi les décisions que tu vas avoir pour l'année prochaine, ce n'est pas juste de nouvelles robes, de nouvelles voitures, de nouvelles maisons, mais prends également des décisions par rapport à ton côté spirituel. Потому что это важно. Parce que c'est important. Это важно. C'est important. Это важно. C'est important. Иисус говорит, Et Jésus dit, иди за мной. suis-moi, Я люблю тебя. je t'aime. Однако есть одно, Mais маленькое. il y a quelque chose. Я хочу, чтобы ты это поменял. Je veux que tu changes И cela. заметишь, И пройдешь remarquez. какое-то расстояние. Il passe un certain temps. Потом скажешь себе, вот, хорошо, а здесь тоже поправь, здесь тоже. Il dit, bon, ici, il faut aussi apporter des changements ici. И мы идем дальше. Et nous continuons. И здесь скажи, хорошо, теперь вижу хорошо, Il теперь dit qu'ici, c'est эта bon. сторона. Il dit, bon, maintenant, de ce côté,
Вот и наша христианская жизнь. Voilà comment se déroule notre vie chrétienne. Нету такого человека, который уже все имеет, все сделал, и он просто ему... Такого нет. Il n'y a pas une personne qui a tout accompli, qui est tellement parfaite qu'il n'y a plus rien à changer en lui. Бог любит нас. Dieu nous aime С учетом того, что у нас не достает. avec tout ce que nous manque, Но он не хочет, mais il ne veut pas чтобы то, что не достает, продолжало не доставаться. que ce qui manque continue à être un manque pour toi. Амин. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Бог благ, Le Seigneur est bon, Бог хороший, le Seigneur est merveilleux и Он любит нас. et il nous aime. Просто пусть следующий год Que l'année prochaine, поможет тебе, qu'il puisse t'aider, поможет мне qu'il puisse m'aider по-другому d'une autre manière, рассматривать свою христианскую жизнь. de regarder ma vie chrétienne. Чтобы я не был негативным, так скажем, негативной рекламой Царства Божьего. Que je ne sois pas une publicité négative pour le royaume de Dieu. Но чтобы я был тем, который на самом деле показывает людям Царство Божье, Et que je sois celui qui montre à des personnes le royaume de Dieu, любовь Божью. l'amour de Dieu. Чтобы я был готов отдать моего Исаака. Que je sois prêt à donner mon Isaac. Готов отдать то, что Prêt à Бог donner. тебя в пустую не оставит. Le Seigneur ne te laissera jamais vide. Нет, Non. Он восполняет, Il va combler le Он monde. ведет. Il va te conduire. Облекись смирением. Et tu dois prendre comme avec toi l'humilité. Смирение L'humilité, это не то, что хотя смириться, я ничего не буду делать, я смиренный. on te dit fais quelque chose, je dis non, je peux pas faire, je me m'humilie. Я не буду ничего трогать, не буду ничего брать, это церковь, что я смиренный. Je ne vais pas toucher, je ne vais rien faire parce que Это je suis гордость. humilié. Non, ça c'est... Можно иметь одну фуфайку и быть самым гордым человеком с фуфайкой. Tu peux avoir quelque chose et devenir la personne la plus orgueilleuse. У тебя одна фуфайка, но эта фуфайка просто тебя, просто это. То есть он фиджаки, конечно, он очень гордый. Да, знаете, Чуть ли не у него фуфайка, ну, найти перевод фуфайка, я не знаю, у канадцев нет фуфайки, понятно, что это Il перевод. dit il y a quelque chose qui est là comme on appelle Fofaïka qui peut faire qu'il est orgueilleux. Молодежь, вы знаете, что фуфайка, Vous молодежь? savez c'est quoi Fofaïka? Боже мой, некоторые молодежи не знают. Il y Боже, a как d'autres вам... jeunes qui ne connaissent В pas. следующий раз найдем. On trouvera... Да? А это гус из Деларамы. Вот хорошо. Ну, я честно не знаю, что фуфайка, как он перевести фуфайку, я не знаю, но фуфайка. И быть самым гордым человеком. Et être la personne la plus orgueilleuse. Вопрос в том, что как он выглядит, как он нет. La question n'est pas comment tu te vois. Не в этом вопросе. C'est pas ça la question. Иногда люди Parfois les gens, проецируют свои проблемы тебе, навязывая тебе то, что как они думают о тебе. ils te relient ces questions à toi, la manière dont tu te vois. Я вижу, ты гордая. Je vois que toi tu es égoïste. Почему? Pourquoi? Я вижу, как ты одеваешься, ты Je гордая. vois comment tu t'habilles. Красивая. Tu es belle. Je vois. К чему вы все это? Pourquoi tout cela? Это продать и раздать мне. Il faut tout vendre, il faut me donner. Ты гордая, наверное. Tu es certainement Почему? Я просто orgueilleuse. чувствую. Pourquoi? Parce que je sens cela. Может у тебя проблема с этим. Peut-être que tu as un problème avec cela. И это уже как бы... Знаете, иногда человек, очень часто это в семьях, да, муж с женой. То есть муж, он сразу... Его проблема сразу жену атакует. Это ты такая, ты... Это его проблема. Просто он проектирует на жену, чтобы жена была виновата в этой проблеме. Et le mari, ses problèmes, il projette sur sa femme, il commence à parler. C'est toi qui as ce problème pour qu'elle devienne celle qui est fautive. Очень бывает так. Souvent, ça arrive dans les familles. Пастор, у тебя такое бывает? Parce que est-ce que chez toi, souvent, ça arrive? Могу не ответить. Est-ce que je peux ne pas répondre? Конечно, бывает иногда. Bien sûr, ça arrive. Я тоже человек. Je suis une personne. Я тоже человек. Je suis une personne. Бывает, Ça конечно. arrive, oui. Бывает. Ça arrive. Поэтому Voilà pourquoi нам нужно исцеление иногда. nous avons souvent Душевное besoin исцеление. de la guérison de l'âme. Бог верен. Dieu est fidèle. Он среди нас. Il est parmi nous. Захей. Zachée, Спустись, Захей. descends, Zachée. Я хочу быть у тебя. Je veux être chez toi. Бог говорит тебе, Он у тебя хочет быть. Dieu dit, il veut être chez toi. Следующий год Он хочет быть с тобою. L'année prochaine, il veut être avec toi, В твоем доме. dans ta maison. Обитать там. Il veut habiter là-bas. Надо же такое, а? Et peut-il y avoir ce genre de choses? Место Писания.
passage biblique. Се стою у дверей и стучу. Et je suis devant la porte et je toque. Если отворят, войду. Et si on ouvre, je vais rentrer. Господи Боже, Seigneur Dieu, дорогая церковь, chère Église, пусть мы не будем клубом русскоговорящих, que nous ne soyons pas le club des russophones. чтобы хозяин церкви, он был за дверью, стучал, чтобы ему открывали зайти в церковь. Que le propriétaire de l'église soit à l'extérieur, qui toque pour qu'on puisse lui ouvrir la porte pour entrer dans l'église. Чтобы Иисус не был за дверьми церкви, стучал, чтобы ему и пустили его сюда. Et que Jésus ne soit pas à l'extérieur de la porte pour toquer et pour que nous le faisons rentrer dans l'église. Он должен быть хозяином Il здесь. doit être le propriétaire ici. Аминь. Amen. Он не должен стучаться извне. Et il ne doit pas toquer de l'extérieur. Нет. Non, Это его дом. c'est sa maison. Он хозяин здесь. C'est lui le propriétaire ici. Это он должен быть здесь. Il doit être ici. Вы просто молись Богу. Je prie au Seigneur И ты тоже молись. et toi aussi prie За себя, за свое сердце. pour toi, pour ton cœur. Я не хочу, чтобы тут срабатывалось дух словознания, что я знаю это слово для того, слово для того-то. Нет. Это слово для тебя, для меня. Все. Je ne veux pas qu'il ait ici la connaissance, l'esprit de connaissance que je connais cette parole, c'est pour telle personne. Non, c'est une parole pour toi et pour moi. Это слово для меня, это слово для тебя. C'est une parole pour moi et une parole pour toi. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, nous te remercions за Твое присутствие, de ta présence, за Твое Слово. de ta parole, Мы прославляем Твое имя. et nous élevons ton nom. На самом деле, Господи, мы стоим пред Тобою. En réalité, Seigneur, nous sommes devant toi. Ты любишь нас. Tu nous aimes, Ты любишь нас. tu nous aimes, Ты любишь нас. tu nous aimes. И это правда. Et c'est la vérité. Мы ощущаем и мы переживаем Твою любовь каждый день. Nous sentons cela et nous voyons que tu nous aimes tous les jours. И Ты ведешь нас каждый день. Et tu nous conduis chaque jour. Вместе с этим Ensemble avec cela, Ты говоришь нам: tu nous dis, я желаю, чтобы Ты здесь немножко исправил светильник. je désire qu'ici tu essaies un peu de changer ta lumière. Поправь немножко Твой светильник Et здесь. change un tout petit peu ici ta lumière. Поправь немножко Твой светильник Et здесь. change un peu ici ta lumière. Потому что я хочу, он горел хорошо. Parce que je veux qu'il brille très bien. Господи, Oh Seigneur, помоги каждому из нас aide chacun d'entre nous правильно держать свой светильник. de bien tenir notre lumière. Правильно держать свой светильник, Господь, пред Тобою. Bien tenir notre lumière devant toi. Не искать одобрения людей, Ne pas rechercher le hoquet des gens. но прежде всего, Боже, Твою волю. Mais avant tout cela, ta volonté. Твоя воля, Господь, Ta volonté, Seigneur, которая совершенная, которая прекрасная, которая угодная, Боже, которая радостная, прекрасная, Господь. qui est parfaite, qui est bonne pour toi. Господи, Seigneur, мы любим Тебя, nous t'aimons. и мы знаем, что Ты любишь нас. Et nous savions que tu nous aimes. Ибо Ты отдал Иисуса ради Parce нас. que tu as donné Jésus à cause de nous. Ты назвал нас праведниками. Tu nous as appelés des justes. Мы оправданы Nous sommes и justifiés помилованы. et nous sommes lavés. Господь, мы хотим явить этому миру на самом деле Христа. Et nous voulons, Seigneur, apporter à ce monde le Christ. Мы хотим показать Иисуса этому миру. Nous voulons montrer Jésus-Christ à ce monde. Помоги нам, Господь, Aide-nous, Seigneur, в своих решениях, которые мы принимаем dans les décisions que nous allons prendre на следующий год. pour l'année prochaine. Боже, мы не оставались таковыми же. Et que nous ne serons pas de la même comme nous étions. Господь, Бог, чтобы мы были теми людьми, которые на самом деле показывают Бога, Et que nous serons ces personnes qui témoignent, qui montrent Dieu. которые несут исцеление, Et qui apportent la guérison. несут Qui освобождение, apportent la libération. несут благословение Божье к Qui людям, apportent la bénédiction несут de Dieu à des gens. любовь Божью. Qui apportent l'amour de Dieu. Но также, Господь, Mais et même ton Seigneur. несут людям господство Иисуса. Qui apporte les gens la seigneurie de Jésus-Christ. Иисус не только Спаситель, Jésus n'est pas juste le Sauveur. Он также Господь. Il est également le Seigneur. Он Господь. Il est Seigneur. Значит, моя жизнь мне не принадлежит. Ça veut dire que ma vie ne m'appartient pas. Если Он Спаситель, потому что Он спас меня, S'il est le Sauveur parce qu'il m'a sauvé, то Он Господь, потому что я принадлежу Ему, и моя жизнь мне уже не принадлежит. il est Seigneur parce que je l'appartiens et ma vie ne m'appartient plus. Благодарим Тебя, Господь. Je te remercie, Seigneur. Славим имя Твое. Nous élevons ton nom. Поклоняемся Тебе. Nous t'adorons. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Дайте Богу славу, церковь, слава Богу. Acclamons le Seigneur. Gloire à Dieu. Примите это слово правильно, дорогая церковь. Reçu très bien cette parole.
не осуждение тебе на Новый год. Нет, Ce n'est это pas un jugement pour toi pour cette la fête пусть это слово d'année. поможет тебе в принятии, как в принятии решений, которые ты будешь принимать. Et que cette parole puisse t'aider à prendre les décisions que tu prendras pour l'année prochaine. Amen. Amen. Следующий год будет хорошим для тебя. La prochaine année sera une bonne année Когда pour ты toi. примешь правильные решения, и ты будешь идти к этим решениям. Quand tu prendras des bonnes décisions et tu vas marcher vers la résolution de ces décisions. Amen. Amen. Запомни одно. Бог Retiens. любит тебя, даже если чего-то не достает тебе еще. Бог Dieu любит тебя. t'aime toujours, même s'il y a quelque chose qui te manque, il t'aime toujours. Amen. Он Amen. любит тебя. Учитывая то, что тебе что не достает, он любит тебя. Dieu t'aime, prenons en considération ce qui te manque. Но он говорит, идем дальше. Il dit, on continue, suis-moi. Идем дальше. On continue. Отплывем на глубину. Nous allons partir vers les profondeurs. Отплыви на глубину. Nous allons partir vers les profondeurs. Немного глубже. Un peu plus en profondeur. Глубже ты не можешь пойти с тем же багажом. Глубже надо оставить что-то. Идем En глубже. profondeur, tu ne peux pas aller avec le même bagage, tu dois laisser quelque chose. Следующий год. L'année prochaine, Возможно, пища будет твердая. peut-être la nourriture soit un peu forte, dure. Возможно, будет серьезная ломка у нас. Certainement, il va y avoir beaucoup de choses que nous allons laisser. Но это нужно. Et nous en avons besoin. Мы готовимся к этому. Nous nous préparons à Потому что cela. Бог ведет нас дальше. Parce que le Seigneur nous conduit. Мы не живем кушать только кашу каждый день. Nous ne pouvons pas manger juste La bouillie. la bouillie tous les jours. Есть что-то пищи, но да по-другому. Parfois, il y a une nourriture qui est un peu plus... Выбор у тебя. C'est toi qui as le choix. Выбор у меня. C'est moi qui ai le choix. Идти дальше за ним или нет. Continue pour lui. Продолжать так или нет. Continue de la même sorte ou Но pas. если ты будешь продолжать так, Mais si tu vas continuer de la Бог sorte, тебя опозорит на всех людей, на всенародно. le Seigneur va te faire honte devant tout le monde. Бог всегда дает шанс для покаяния в тайне. Le Seigneur donne toujours la chance que tu puisses te repentir dans le secret. Всегда. Toujours. Все люди, Toutes les personnes. потом, которые обнаруживают, что такая ситуация, обычно у них было столько шансов для покаяния в тайне. Et les personnes qui se font que ils ont été, il a eu la honte devant tout le monde. Только мы не воспользовались. Il y avait la possibilité de se repentir en secret, mais ils n'ont pas utilisé cela. Тогда иногда Богу приходится это делать явно. Et le Seigneur permet que cela soit connu par tout le monde. Аминь. Amen. Свой путь мне яви, и пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.